Значит, вот такая вот птичка пришла, пешком причем. Летать она не может. Попала куда-то в какой-то жир. Вот 6 раз уже ее помыл. Ну, летать не может, потому что перья слипшиеся. Вот, не знаю, в каком дерьме. Там что-то похоже. Вроде как масло подсолнечное, что ли. Или какая-то фигня. Короче, почитал на форуме, там некоторые женщины, ой, Кеша сидеть, в погоне за красотой, мажут голову, короче, всякой фигней, каким-то репейным маслом, и потом тоже мучаются, не могут спать. Вот, сейчас, тихо, сиди на краюшке. Вот, сейчас с этого форума, короче, подсказали развести, развести, короче, горчицу, что там еще, соду и хлеб ржаной. Вот получилась вот такая вот фигня, каша. Вот, сейчас будем мыть птичку. Вот. Руками как бы мыл бесполезно. Не знаю, сейчас попробую щеткой. Кисточкой точнее. Так, давайте вот так вот сделаем. О, так тебе удобнее будет. Сиди. Ой-ой-ой. Первый раз, конечно, много всякой и земли с него натекло, и всякой грязи. Здесь было, ну, уже в него въелась эта гадость всякая. Вот. На улице уже холодно. Надо его выпустить, чтобы он летел куда-нибудь. Так, тихо, Кеша. Ой-ой-ой. Сейчас намажем. Вот, а смывать купил ферри еще. Смывать будем ферри. Потому что там какая-то гадость. Непонятно, что такое. Ой-ой-ой. Холодно, наверное. Так, ну-ка не буксуй. Давай-ка тебя в этот тазик посадим. Тихо. Выливаем всю эту ерунду и моем птичку. Так, ладно, теперь давай смывать. Фу. Все теплое, вот, а что ты?
шарик.